дядя Дима. Гад. Что делает? Тоже торт приволок, но... И вот тебе делать нечего. Ё-моё, тут там торопится. Я никого не жду в гости. Здрасте, доброе утро. Среда, 2 августа. День ВДВ. Всех причастных парней с праздником. Ну, а у нас Сенецкие дворики. Владимирская губерния. 6 утра. 10 минут 7. Вчера с Димкой сидели до полуночи. Вы прикинь, а если бы я к нему в гости поехал? Часов до 3 сидели. А в 6 вставать надо. Потому что через 40 минут нам уже можно ехать. Да и не только можно, еще и нужно. Я говорю, это торт, так говорю, местный? Да, челябинский. Ну как челябинский? А как они доезжают до вас? Еще кто-то решил поехать работать. Самораживают. В принципе, логично. Но уже заморозка, разморозка получается. Наверное, не тот продукт все равно, который есть и сразу. Испекли и, пожалуйста. Уже в любом случае термическую обработку прошел. А сейчас яблоки не портятся, особенно как польские, да? Берешь в феврале яблоко, которое положил в августе или там в октябре, в сентябре, ну когда они там созревают. Через 3 месяца берешь, какой через 3 месяца? Они годами лежат. Их даже червяк не ест. Одна химия. Так и тут. Ай. Чего? Сегодня у нас среда. Сейчас попьем чайку. Поедем дальше работать. Пробок сейчас-то еще нету. Я имею в виду в Нижнем-то, на мосту перед Окой. Нам еще перед Нижним заправляться. Вот. Пока туда доедем, уже обед настанет. Это уснул, я думаю. А хотя, может, и колесо. Газелька, одиночка. Вон, видите, прям в пешеходный переход он воткнулся. Может, и уснул, потому что эти ребята валят круглосуточно. Они ночью едут на Москву, день в Москве выгружаются, развозят по Москве, потом едут обратно, в следующую ночь обратно едут на Москву. И так каждый день. Эти вообще не спят. От слова совсем. Во всяком случае, многие из тех, кого я знаю. А мы Вязники прошли. Вот, до Вязников где-то я ехал минут 45, наверное. Я вчера Димке говорю, если ты не приедешь, говорю, я поеду в Вязники. Если приедешь, я говорю, у тебя там стану. И мне отсюда выдает 877 километров до места. Нормально. Сейчас время еще только 8 утра. В Татарстане московское время еще. Пока все идет по плану. Все нормально, мама. Трын-дын-дын-дын-трын-дын. Когда какая-то передача была, да? Раньше все нормально, мама. Пальцы веером. Это-то да. Давно это было.
выдержит, не выдержит. Он так хочет на этом паджерике по обочине ломануться. Но вот это вот какая-то канавка, что-то его смущает. А здесь до ДТП буквально тут метров. Вот уже перестраивается все. Проходной наш ряд. Что-то во втором ряду. Колейки нету. Постояли. Ну как, едем, может, пару минут всего. Там просто авария. Не успела еще набиться. Хотя уже потиху начинает набиваться. Что, поедет, не поедет? Давай! Покажи, какой ты фраер. Я просто не успел камеру включить. Он уже почти выехал туда, но потом что-то очканул. Было бы интересно, посмотри, каким по этим он тут поскакал. А так, вон, видите, что-то там. Только ошметки вон валяются. Что-то здесь случилось. Газель в пешеходнике на встречке торчала. А здесь что-то в нашем ряду произошло. Ну, в нашей полосе. В нашей стороне. Нас останавливают. Авария, правая полоса рабочая. А, это КамАЗика выпускает. Может, грузить будут? Нет. Гаишник перегородил. А, там и не только это первая, вторая, еще и первая полоса тоже. Там, наверное, по обочине люди едут. Воровайку ставят, грузить будут. Что, пустят нас сейчас или будем ждать, пока он уберет это? Не отпускают. Сейчас поедем. Там проезд по обочине есть. Хрустик справа. На мопеде. Вот видите, ошметки валяются. Это тоже все ночные гонки. Вот тормозил, вот в отбойник влетел. Вот здесь уже разгрузился. Челябинский. Газель. Без комментариев. Сейчас вот Мячково проезжал, вот в Нижегородскую область зашел. Ну, это стоянка, я думаю, вы помните, да, где за баблом гонятся и забивают всех подряд. Там, что там, во втором, в третьем ряду ты уже с середины выехать не можешь. И вот там фуры выходят, и сразу же гайцы стоят. И, в общем, всех, которые выезжают, они всех заворачивают, тормозят. Ну, прям, ну, я камеру не успел схватить. Регистратор не буду снимать, поверьте на слово. Но фишка вся в чем? Я слышал, где-то в отзывах я читал вот про эту стоянку. Вот даже вот у кого есть там приложение «Дорожная сеть». Ну и вообще погуглите про эту стоянку. Я прямо в отзывах читал, что охрана там сдает. Если там сидите, отдыхаете. Понятно, что это все за рулем, конечно, нельзя. Это однозначно. Но факт того, что сдает охрана, за что купил, за то и продаю, сам лично читал. Вот в приложении «Дорожная сеть» про эту стоянку в отзывах. Имейте в виду. Но нет, с этим ни в коем случае. Текс, наш переездик любимый. Уже все, Нижегородская губерния. Тут осталось километров 40 нам до заправки. Поедем заправляться.
до полных баков. Это первая заправка у нас с дома. Раньше обычно в Смоленской заливали, сейчас получается в Смоленской на данный момент смысла нет заливаться. Будем лить полные здесь. В Дзержинске. Что удивительно, здесь их нету. Тут уже можно даже будку полостать, как стационарный пост. Но они сейчас там операцию нюх-нюх проводят. На выезде со стоянки. Я в этом в Петропавловске раз выезжал. Уже на Скане, по-моему. Да. Ну я как? Я тогда что-то... Куда-то я ехал. По-моему, вот с-под Читы в Хромтау, точно. И тогда через Иссык-Куль заходил в Казахстан. И все, уже через Петропавловск, потом туда, дальше. Тысячи извинений. О, будьте здоровы. Вот. И тогда получается, что я рано, наверное, выехал. По-моему, я границу прошел в Иссык-Куле, я уже точно не помню. Переночевал, поспал и поехал. И что-то там заехал в Петропавловске на стоянку. Чайку попить, там позавтракать, туда-сюда. И выезжаю со стоянки. Было еще утро, может, часов 8-9. А там же выезжаешь со стоянки, если в сторону сюда границы Петухова. А я вдоль границы как бы вот и поехал потом на запад Казахстана. И там же пост. И все, и они меня там остановили. Ну, естественно, со стоянки выехал сразу на пост. И все, стоят там, ноздри раздуваются. Ну там, начали за Фому, закончили за Ерему. Там, давай им там сертификаты, техосмотры, короче, там. Я уехал, все нормально, но мозги там пополоскали. Так и тут. То, что проверяют, это понятно. Я же говорю, повторюсь. Это нечего на дороге делать. Но факт того, что сдают, а может не сдают, я не могу утверждать 100%. Я ж не видел, за руку свечку не держал, за руку не хватал. Я просто цитирую комментарии. Может и не сдают. Не знаю. Не могу сказать 100%. Но прецеденты такие. И может не просто так люди языком молотят. Дзержинск. Это уже Дзержинск. До Дзержинска ехал 2 часа от Тимки. Вот надо так запомнить для себя. Часа полета. Поедем на заправку. Как бы не очень много надо заправить, но все равно до полных баков залиться нужно будет. Там фишка в том, что там 2 заправки, 2 Газпрома. На одном заказываешь сколько тебе надо. По-моему, есть лимит там, то ли 900 литров, то ли сколько. А на втором по 160 надо заливать. Сейчас посмотрим. Если на наш можно попасть, на тот, который нормальный, то хорошо. Если он там что-то колейка будет, посмотреть, сколько мне нужно заливать. Может на другой развернуться, чем стоять, так лучше по 160 цедить. Потому что если приезжать сюда с пустыми баками, то это по 160 литров, ну понимаете, да? 15 раз надо будет сбегать до заправщицы. Не, все хорошо, слава богу. Нету тут никого. Вот на этом Газпроме с правой стороны здесь заливают чуть, заказываешь сколько нужно. Сейчас залезем. Трактор заливается, ничего страшного. Сейчас с этой стороны станем, или он не заливается трактор.
с этой стороны стану. Заказал. Пойдет меньше. Чем хорошо эти перчатки, особенно вот зимой, там осенью, когда грязная машина, куртка, все это не выложится. А я хочу это. У меня крышки. Заморочки не работают. Крышки нет. Всякое размораживатель. Вообще ВДшку надо. Вот, конечно. Поможет, надо купить выдержку. Посмотрим, может отойдет. Уже замки заржавели. Так, что еще хотел? Это посмотреть. Это наш Яндекс. Как ехать? Чебоксары. Чебоксары, 235 километров. 4 часа, наверное. Как он предлагает ехать? Нет, через это по объездной. Одинаково. Что через город, что по объездной. В принципе, большой колейки перед такой нет. Хорошо, что так много. Так, у нас здесь колеечко на ремонте, там дальше, после запрудного. Потом еще Лысского колеечко. Все. Пойдем через. Пойдем через объездной. С вами договорился, ладно, справляться. Если не отойдет замок, просто надо где-то на какой-то заправке дорого. ВДшка нужна вообще в машине, что была. Все, полна коробочка. Можно ехать дальше. Следующая заправка. Если на восток пойдем, а мы скорее всего пойдем на восток, то эта заправка будет только в Омской области. Что, как думаете, шалить будем или не будем? Я думаю, что, наверное, не стоит. Что-то я не понял. Ощущение, что у меня дверь не закрыта, пассажирская.
точно. Баллончик этот доставал. Полностью дверь не закрыл пассажирскую. Смотрю, что-то слишком громко. И центральный замок закрывать не хочет. О, центральный замок закрыл. Короче, выезжаем, разворачиваемся, ну и пошли. I've seen enough things to lose hope. And here I am still going. I am even stronger now. Evil is lurking around you. And maybe I'm mistaken. You know I'm feeling alright. Like something on my face, something in my veins still hurts. And I don't know what it takes, don't know what it takes to move on. The more that I've done, the less I become. I just live forever within our souls. Some do even know, and life will go on. And then we'll become just nothing at all. Just nothing, just nothing, just nothing, just nothing at all, nothing at all, nothing at all, nothing at all. And then we'll become just nothing at all. You've seen all the way to yourself just to know what it meant, so you took it away. Till the times were connected, I'm gonna forget it tonight is done. There's something on my face, something in my veins still hurts. And I don't know what it takes, don't know what it takes to move on. Something on my face, something in my veins still hurts. And I don't know what it takes, don't know what it takes to move on. Something on my face, something in my veins still hurts. And I don't know what it takes, don't know what it takes to move on. The more that I've done, the less I become. I just live forever within our souls. Some do even know, and life will go on. And then we'll become just nothing at all. Just nothing, just nothing, just nothing, just nothing at all, nothing at all, nothing at all, nothing at all. And then we'll become just nothing at all. Nothing
I've seen enough things to lose hope. And here I am still growing. I am even stronger now. Ну что тут за 1,5 месяца? Изменилось что-нибудь? Старый асфальт снимает, а ну здесь уже вот новый лежит. Ну, наверное, скоро закончит, по идее. Не было тут пробки. Сразу же заехал на мост. Пробка собиралась, когда даже вот в одну полосу все съезжали, но все ехали по правой стороне, и там были эти ямы. И все ехали очень медленно, и поэтому она собиралась. А так как сейчас уже здесь новый асфальт, уложен, покладен, короче, лежит, хотя уже, смотрите, он уже продавленный. Жара стояла, и он уже, вон, колея нарисовывается. Ну, это другой вопрос. И все едут уже быстрее. И все, и никакой пробки. Ну и отлично. А то, что вот он новый, но он уже вот продавленный. Колея образовывается. Ну как так-то, я не знаю. Ну, делают же, укладывают же асфальт и в жарких странах, и они не продавливаются. Ну, ничего не понимаю. Как так происходит? Что у нас там на посту? Последний раз возвращался, так это тут транспортники стояли даже. Ходить можно было. 60, 40, ну это рекомендуемое. Нет, сегодня тут только гаишник, вон, видите, по лесу. Газел смотреть, что там внутри в этом газеле. Не газель, Мурзик. Но все равно, в общем, полез туда. А так в прошлый раз, смотрю, тут с обоих сторон обложили демоны. Нифига себе. Возле Чупа-Чупса на кольце. Прям на кольце транспортники стояли. Офигеть можно. Там можно было не останавливаться. Никаких знаков нету, транспортный контроль там. 40 камера стоит, Вердмант у нас. На 40, да? Ну, ладно. Поехали 57. Ну да, вроде там 40-ник был. Хотя вот перекресток. По идее. Камера после перекрестка. Ну ладно. Проедем 52. Такстовская объездная. И вот мимо Лукойла, это вот, который справа, еду на кольцо, выезжаю. Охренеть, стоят. Я не знаю, наверное. Если бы тормозили, я бы, наверное, даже не останавливался. Это вообще площадка не приспособлена. На кольце нельзя останавливать. Как ехал бы, так и поехал. Наверное, не знаю. Передо мной казах ехал, так казаха выцепили. Ну, тут я их никогда не видел. Удивляюсь с каждым днем. То на посту и там перед окой нарисуются, то здесь. Чем им не стоится там, где бывшая весовая? И эти, и все, или там это. Стационарный, а это, ну, тут газелька как бы выездная. В общем, был удивлен. Весьма так это неожиданно. Ни хрена тут колейка собралась в 2 ряда. Потом вот широкая заканчивается. Это уже вот километра 3 я еду, 4, наверное. Сужение, и там это... То ли авария была, то ли что. Сейчас все поехали уже. Вот уже километров 5, вот считайте, в 2 ряда все стоят. Стоит на нижней. Раз поедете. Ну, я думаю, что это еще не предел. Хотя нет, вот уже предел. Разыгрывает парни, делаем. Километров 5. Вай-вай-вай.
терпения, парни. Сейчас поедете. Сейчас пойдет колейка, и вы поедете. Пошла уже, вернее. Какой расход? 19,9. Это уже подняло. Было вообще 19,7. С 5 тоннами, да? Ну, Владик бы с этим грузом. Мы в Лысково. 15 минут 2. Обеденный перерыв закончен. Вся фишка в том, что нам некуда торопиться. Причем от слова совсем некуда. Нет, выгрузку на четверг на завтра у нас не отменили. Но нам нужно в Казани кое-что сегодня забрать. И это кое-что мы сможем забрать только не раньше, чем... В общем, нам его привезут не раньше, чем в 10 вечера. О, пока никого нету, поехали. Ну, соответственно, конечно, если мне в 10 вечера привезут это кое-что, дальше я уже никуда не поеду. Ну, смотрите. Завтра на выгрузку приеду. С утра даже не рассчитывайте. Не, все нормально, все нормально. В принципе, оно не важно. У меня уже на пятницу загрузка есть. Пока куда чего не скажу. Поэтому во сколько я там на эту выгрузку приеду, большой разницы нет. Мне главное выгрузиться. Вот, поэтому нам сегодня вот еще 300 километров проехать. Ну и на завтра где-то останется там 360, может. И на Казани на объездной станем. Дождемся кое-что, заберем. И завтра часиков 6, может, с утра ломанем. Вот такой план. Как план? Не план. Вот такой распорядок. Поэтому тут сейчас заехал тут. Кино, вино, домино, карты, девочки. Пообедал. Можно было даже и подремать лечь. Сейчас, может, начнет рубить сейчас с этого. Так точно стану где-нибудь дреману. Ну, жарко просто. 28. Пока едем. Сегодня до Казани. Надо, значит, надо. Куда деваться-то? Я-то думал сегодня до какого-нибудь Менделеевска добежать. И там от Менделеевска-то до Грыза мне там час езды остается. Ну, внесли коррективы, и поэтому приходится корректировать. А что делать? Что-то как-то скромно еще. Братья из солнечного Узбекистана. Как-то загружен Ларгус. Хотя он тоже ему немного осталось до асфальта. Видно, там полностью забиты битком людьми. Еще плюс вон сверху. Домой возвращаются. А мы в Чебоксарах. Чебоксарская объездная. 15 минут 4-го, толкаемся здесь. Как-то скромно, да. Чуть должно быть колес сверху, наверное, с 10-2 обычно. Сейчас, может, просто нет уже резины бэушной в связи с санкциями. Ну, блин, тяжковатенько этому Ларгусу будет допыхтеть до Узбекистана. Ну, допыхтеть, куда он денется? Люди, что-то тут... А что они там везут такое? Пластмассы какие-то. Профиль? Нет, не профиль. Что-то непонятное.
толкаюсь, а светофор держит здесь это в один ряд перестроения. Кто нас пустит? Козелькин, красавчик. Спасибо, брат. Как бы абсолютно никуда не тороплюсь, поэтому вообще ну, толкаемся, ничего тут. Я рацию выключил. Тут ехать-то осталось уже километров 150, наверное. Надо сейчас посмотреть. Ну, я думаю, где мы в Казани? Где нам в Казани лучше стать? Наверное, там же, где бы тогда в прошлом году на 9 мая стояли. Скорее всего, туда и подъехать будет удобно. Тому, кто должен подъехать, скорее всего, туда и поедем. Транспортная компания «Магна» приглашает водителей. Магнитогорск. Белая 100% зарплата. Номера московские. Магнитогорская «Магна», да? Ну, их тоже много филиалов. Это вот эти. «Магна», как они там еще, блин, выскочила с головы, называется там. Свердловская это контора. Тоже такие же синие Вольвы, синие у них. Не только Вольвы-то. Забыл, короче. Это все тоже. Одна банда, только филиалы разные. Чайники, вон, видите, по полю режут. Хорошо, хоть не обгоняют еще друг друга. Нетерпеливые. А это вот колейка стоит обратно. Ну, я тоже потолкался, но я как бы недолго. Может, минут 10 от силы. А что мы здесь становимся, интересно? Перед Кугесси светофор тоже держит. А здесь вот на нижней колечко, конечно, хорошая. Но эти светофоры здесь, они постоянно, здесь днем постоянно стоят. Как бы, ну, не то, что стоят, тут особо много времени не теряешь. Если без ДТП, то чисто на светофорах, то, ну, не так все страшно, как кажется на первый взгляд. Чайники уже там накатали, так это уже можно как автобан использовать. Что интересно, по обочине никого. Вот там они едут, да, а вот обочина ни одной машинки. И на встречку тоже. Вот ехал, колейка стояла, и смотрю, по обочинам нету никого. Там вон они тусят. Смотри, главное, еще такой скоростью летит. Местные уже тут все знают, он уже тут целый день туда-сюда по этой дороге ездил. Да. 15 минут 6-го. За бортом 28 градусов жары. Объездная Казани. 380 километров отсюда до места выгрузки. Мне можно было даже до места запросто дойти. Ну, во всяком случае, часам к 9 спокойно приехать в какой-нибудь Менделеевск. И вот из-за этой перемены мест слагаемых приходится даже сумму менять. Через 4 километра будем становиться на стоянку. Естественно, ты тут не уснешь. Я смотрю, у крафтеров, наверное, вообще ограничение 78. Они нигде не едут. 78 вот сунется передо мной. Понятно, что сейчас спать не ляжешь. Что сейчас делать в этой кабине? Но ничего не изменишь.
завтра с утра. Рано утром с позаранку я кручу-верчу варанку. Вместо того, чтобы сегодня тут еще поработать. Ё-моё. Козел тоже не ездит, да? Они все в город уходят. Казань, Казань, красавица Казань. Сейчас попробую вот на эту же, на первую, какая. По-моему, мы на ней стояли. В тот раз, когда... Что тут уже с неделю, наверное, тут. Майские все тут. Да, неделю тут простояли. Приехали на Казань Оргсинка загрузиться, не загрузились, неделю простояли, по итогу уехали на этот, в этом уехали, за фанерой. В Пензенскую область. Стройка все продолжается. Ну, там уже вот, как бы, я думаю, в этом году закончат уже вот этот кусок. Вот от Казани туда, вот, в сторону Чебоксаров, уже почти все готово. Да, здесь мы стояли, здесь. Так вроде как вспомню-то, вроде интернет тут был. Не знаю, сейчас какой-то H+ показывает. Почему H+? А где 4G? Ой, тут он еще и этот. Год назад тут этих домов тут не было. Уже это все это поле тоже решили застроить. Я еще тут через поле пешком ходил. В Казань, в магазин ходили, потом в город ездили. А сейчас вон, смотрите, тут уже вон дома прямо к объездной уже подбираются. Прикольно, молодцы. Застраивают. Не 4G. Ну ладно, тут в принципе нормально. Стоять можно. Тем более тут ну, что пробка какая-то впереди. В общем, съезжаем. Да, заезд магистраль. Поехали. Ну что? Не попишешь, не изменишь, если тут места есть. Должны быть, куда не денутся. Стоянка. Стоянка-то вроде такая более-менее большая была. И есть. Перепроложить. Выполните разворот, да. Единственное, что походу надо мордой, наверное, туда загонять. Стоять с открытыми дверями. Форточками. Я его по прямой, наверное, вот так вот мордой загоню. Осторожно! Витька там появился.
Сказал налево. С левой стороны тут площадку бензовозов не занимать. А дальше, говорит, направо, налево, говорит, куда хотите. И куда-нибудь подальше, в самый конец желательно. Перепроложить. Выполните разворот. Ну это вот здесь сразу бензовозы. Вон поехали туда, вон там Орда стоит, самый конец. Еще и мордой к забору. Во-первых, сейчас сюда мордой стань, солнце будет светить. А вот Делка, может, вот сюда поставить. Давайте, наверное, вот сюда вот мордой. А потом задом вытолкаем, ничего страшного. Не проблема это. Получается, сейчас, если туда, наоборот, стать, то солнце будет светить. Ну и плюс, говорю, вот эта вся пыль, которой все едут, вся будет лететь. Она в любом случае, стоянка-то не асфальтированная. А так вот нормально. Ну а что делать? Вот так и будем стоять. А потом задом вытолкаем завтра с утра. Что, закрываем? Страна завершения. Россия. 5:30. Мы уже на стоянке. Охренеть.